Пару слов рассказать об амуниции для собак. На самом деле для комфортной прогулки с собакой нужны всего две вещи. Это ошейник и качественная прочность с прорезиненной тесьмой поводок длиной от 2,5 до 3 метров. Притом вес карабина и сечение поводка должны соответствовать размеру собаки. По очень многим разным причинам упряжи, так называемые шлейки, в бытовом послушании не используют. Также не рекомендуется использовать поводки и рулетки. Эта амуниция способствует тому, чтобы собака тянула и буксировала хозяина. Но буксировка — это не только вершина айсберга. Такое поведение влечет за собой общее непослушание и потерю авторитета хозяина перед собакой. Спасибо за внимание.